Меня зовут Георгий Луценко, мне 25 лет, я живу в городе Мариуполе. Я музыкант, вокалист. Пою в ресторанах, клубах. Для себя я не вижу ничего, кроме музыки, потому что ну, это мое, я вот в этом как рыба в воде. Репертуар довольно большой. Там есть и романсы, и ретро, Клавдия Шульженко, там Вадим Козин, Александр Вертинский. настолько отдается своей э, исполнению этих песен, это идет от него, от сердца, от души. Ко мне часто подходят люди, которые меня просто слушают, которые которым нравится. Почему вы не пробуете на какие проекты? Если люди хотят меня увидеть, значит действительно мне можно попробовать. Для меня ключевое значение имеет Реакция зала. Не хочется затеряться среди остальных участников. Hey, boys and girls. Are you ready? I said, are you ready? А у нас тут зібрався табір Артек. Сізні такие, різні соціональності. І я трошки фреймут. <laughs> Жорик, давай. Опа, Гангам сай. Опа.

Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. А как вас зовут? Георгий, здравствуйте. А Георгий, я... а вы танцевали? Да. <поздравляющие> а вы не повернулись. М да. Хоп, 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 хоп. Спасибо. Все песни просто я нараховал аж Аж четыре такты вокалу, ну там о секси лейри, все. Вы знаете, там, больше там не слов. Даже несмотря на то, что вы не развернулись, я надеюсь, что уважаемая публика получила хороший заряд, позитива. Но это же главное, если хоть кто-то из вас получил хорошие положительные эмоции, значит я вышел сюда не зря. Правильно. Ви хотіли заздалегідь настроєння, ви його создали. І И... вас увидела вся страна. Дякую вам, що ви такой позитивний просто, такою класний, веселий. Я говорю. ви ясно правильно сказали, як справжній політик чи дипломат. Ті речі, які подобаються людям. Але я хочу нагадати вам, що це вокальний конкурс. А вам ж треба заспівати і щось нам показати. Я так думаю, ну інакше, що ми всі тут робимо. Вы идете на проект, где э, все про голос, он даже так называется, и берете песню, где э, голос не важен, важно же вот это вот. Песня стала популярнее, потому что гениальная песня, какая-то мелодика, а потому что ее поет кореец в, в очочках, и делает вот так вот. Вы как вышли? Я думаю, сейчас, сейчас что-то произойдет, потому что шоумен видимо. Are you ready, guys? Конечно, То есть пошло такое. Видимо, вы, вы с публикой не первый раз встречаетесь, в этом жанре вы с ней работаете. Работает человек, да. Это видно. Да. В том-то и Конечно. дело, артист у а вас есть музыкой. А какую вы музыку слушаете? То, что любимая, это Шульженко, Козин, Вертинский. Вот. На контрастах. А можно заспевать такие с Роман Вертинским? Конечно. А ну давайте. В бананово-лимонном Сингапуре в буре, когда поет и плачет океан. Ёлки-палки. И веет в ослепительный лазун, вас хочется очень больно ударить. Вот прям ударить вас больно хочется. За что, За Сережа, то, что я хочу себе... вас поцеловать, а вы меня ударить. За, я... За что? А -а -а -а! Цики... Не надо. Удачи вам, правда, от всей души. Я думаю, что это только молодость так может себе взрастить Вертинского, э, расти на этой музыке и выйти вот с, с тем произведением, которым вы появились. Я думаю, что мы обязательно увидимся, потому что вы готовый артист. На жаль, мы сейчас не можем ничего изменить, потому что такие правила конкурса. Но мы хотели, я бы хотел, чтобы продолживала карьеру, потому что у вас очень хороший голос. Спасибо большое, спасибо, спасибо. Вот среди вас есть прекрасная женщина, э, чья песня очень сильно помогла мне когда-то в жизни. Я вот очень хочу спуститься. Я обещал по поцеловать Лазарева. Нет, а вы держитесь Сергею... от этого, пожалуйста. Поцелую потом. А сейчас я хочу вот. поцеловать Спасибо. руку Спасибо. и встать на одно колено. Спасибо, Миша. Спасибо. Темрико, ваша песня Последняя любовь. Такая смелая, последняя любовь, как вьюга белая, последняя любовь, как вишня спелая, последняя любовь. Браво! Спасибо, Спасибо. Вам большое. Я вас очень домой люблю. Святослав. я тебя обожаю. Спасибо. Спасибо. Замечательно. Замечательно. Только браво, не, браво. не целуй. Спасибо. Вы сдержитесь. Вы Сереж, ну у тебя нет выхода. Нет, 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 Такой хороший, душевний. Такой. О, о! А здесь моя група Поддержки. Спасибо, спасибо, спасибо. Оля. <смеш> <смеш> привет, Я <смеш> буду багато, бо буду буде з як ти так. Завзмінив там світ. розумієш, ти прийшов, як прострибав, потім все забули, і тренером помінявся світогляд. Ми стояли і були свідками цієї метаморфози. Як ти так. Тебе яка, тебе така харизма. Ти стільки можеш. Ти можеш все? Давай. Це <раймінь> так рафтек. З Богом, це щасливо вам. Пока. Спасибо. Дякую Спасибо вам. вам. Ми ще побачимось. Рівно за тиждень. Подія, яку обговорюватиме вся країна. Енергетика, драйв. А ще ульот, клас. Всі чотири тренери повернулись к вам. Гладіаторська битва, да. Тому я приглашаю вас свою команду. А, да! Здобула прихильність чотирьох тренерів. Унікальні вокальні тактики учасників. Я розмовляти дитячим голосом. Неочікувані перетрубації. От що шо? А шоу він мені зробить? Я прям жду вот голоса, які прям ідеально де ж його тільки що пропустили. Новостворені колективи. Подпойомці дует з святославом. Це круто. Це шоу про яке знають у цілому світі. Україна сьогодні в тренді в мировому. долі змінюються. тут. світі мене всі Побачте все на власні очі. Бог вам дав таланти, красивий табір. Вірте в себе.